семь, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Пора отправляться на ярмарку. Надо же, Гуф подъедет умен, твой силен. Спасибо, Гуфа, ты лучше. Про меня он так никогда не говорит. Всем пока, до встречи на ярмарке. Всем роботам робот! Я же велел вам играть. Знаешь, Плуто, им всем нужен Гуф, а не я. Тогда играйте в домике. Только тихо. Очень тихо. Они даже скучать не будут. Инструктор, пошли вон. Ой-ой, Гуф нажался кнопку сразу. В инструкции сказано, что так нельзя. Помните? Не бойся, Дональд. Заклинило. Не получается. Чтобы вытащить Дональда, нам нужен маус-инструмент. Все вместе. Подручный. Подручный! Остались большая зефирина и секретный маус-инструмент. Не думаю, что от Зефирины будет прок. Вот и чудненько. Значит, берем секретный маус-инструмент. Все вместе. Секретный маус-инструмент. Секретный маус-инструмент! Что скрывалось за знаком вопроса? Вантус! Это же Вантус. То, что нужно. Ой, молодцы. Помогайте. Открываем мусорный бак с помощью вантуза. Раз, два, 2, 3. Дернули! Идемте, поймаем его и починим, пока он что-нибудь не учудил. Я поймаю. Не надо, Гуфа, стой! Погоди! Продолжаем. А что, классно. Я пытаюсь научить этих как я собак теперь тому, что спущусь? мозг самая важная мышца в Похоже, организме. без помощи маус-инструмента тут не обойтись. Друзья, зовем. Подручный. Подручный! Даже интеллект. Классической формуле раз, два, три, четыре, пять. Все, что осталось, это гигантская зефирина. Интересно, как она поможет Гуфи спуститься? Если прыгнуть прямо на нее, она смягчит поверх. Как
большая Что вы подушка. делаете? Играем в санки. Все мои инструменты костеряка. Просто супер молодцы. Вышел зайчик. Поберегись, прыгаю! Чудесно получилось. Ой, мистер Бумбот все хулиганит. Так, я звоню профессору. Ялики, будьте добры, не возвращайтесь. Я на проводе. Кто это? Здравствуйте, профессор. Это Ники. Почему у вас до сих пор нет здесь на ярмарке игрушек? Просто Гуфи нечаянно столкнулся с роботом. И вот поцеловался. Только не говори, что он нажал все кнопки одновременно. К сожалению. Ужас, кошмар! Понимаешь, в чем дело? От напряжения лопнула одна из пружин. Необходимо заменить ее на новую, упругую. И Гумбот снова будет как огурчик. Спасибо, профессор. Ну что, за дело? Починим робота. Так, где вы найдете пружины на замену лопнувшей? Все мои инструменты мы уже использовали. Может, в моих запасах что-то найдется? Это пружина? Нет. Нет. А это пружина? Нет. Нет. Может быть, это? Да. Точно, пружина! Спасибо, что помогли. Красный, зеленый, желтый. Ура, как новенький! Вместо того, чтобы прыгать и морозить сопли в подтверждение, лучше бы зашли поиграть с маленькой Клео. Лучше, потому что Вот счет теперь он точно Гуфи! Мой двойник! Она хочет поиграть. Просто будете знаете ее как-нибудь, пока я закончу работу, вы видите. Но Спасибо всем, играйте кто помогал нам чинить робота. Чего мы ждем? Вперед, вперед, двигаемся. Фантастика! Сколько прекрасных игрушек вы смастерили! Каждому из вас причитается сюрприз, приготовленный профессором. О, смотрю, вы починили двойника Гуфи. Господа, прекрасно! Мы ходим словно робот и говорим как робот. Это Гумбот. Он самый лучший. Обожаю этого чудного робота. И вот наступил черед для сюрприза. Ту-ду-ду-ду. За великолепные поделки и за помощь Гуфи в сборке робота хочу подарить каждому из вас персонального мини-Гумбота. механические. Ну, и каждый копия Гумбот. Алло, друзья, поднимаемся. Праздник еще не окончен. Все, танцуйте, добрый танец. Ладно, помощи пальца только если мы все вместе слышим ее объявление. На счет 3. Раз, Вставайте, вставайте! Давайте танцевать, как мистер Бумбот! Машем руками, приплясываем ногами и так бежать! Отдыхающими. Какой тип-топ день. Тип-топ, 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 тип-топ,
Вот.